Дорогие хабаровчане, криком ничего не решить, и бесконечными демонстрациями ничего не решить. Посмотрите, что произошло на Украине. Точка кипения пройдена, порвалит, крышку сносит. Плохая жизнь людей больше, чем ковид косит. Нас накрывает пеленой, мы будто бы во мраке. Страна давно больна раком, а по телеку враки. Несправедливость, нищета, худеет наш двуглавый. Что дальше, господа, вернемся к крепостному праву. Меняют конституцию легко, будто бы шпаклю. Арест Сургала просто был уже последней каплей. Просыпается Хабаровска, за ним страна. Это даже не цунами, посерьезней волна. Волна огромная, не закроешь воронок. Она, надеюсь, смоет всю нечистоту в толчок. Просыпается Хабаровска, за ним страна. Беспокоен даже сам сатана. Шипит от злости, бормочет словно в бреду. Их очень много, всем не хватит места в аду. Ну чё вы там все ходите, заняться больше нечем. А делать что, когда ты весь морально покалечен? У нашего мотора совсем не крутится лопасть. Наша махина тупо катится в темную пропасть. А чё орёте-то? Толку ж никакого нету. У нас есть куча вопросов, ни одного ответа. Не видно тех, кто в подвале, тем, кто сидит на крыше. Поэтому будем кричать, пока нас не услышат. Просыпается Хабаровска, за ним страна. Это даже не цунами, посерьезней волна. Волна огромная, не закроешь воронок. Она, надеюсь, смоет всю нечистоту в толчок. Просыпается Хабаровска, за ним страна. Беспокоен даже сам сатана. Шипит от злости, бормочет словно в бреду. Их очень много, всем не хватит места в аду. А третий куплет — это полностью вымышленный монолог вымышленного человека. Пора, начальник, подпиши пару бумаг. Мы открываем фирму ОАО «ГУЛАГ» и будем брать туда уже без всяких ритуалов. А для удобства по стране откроем филиалы. Вы подпишите, остальное не ваша забота. Мы сами там заставим их бесплатно работать. Лишим всех прав, это несложно организовать. Оставим лишь одно право — проголосовать. Пусть там все вместе поют сами себе же реквием. Кстати, надо поменьше школ, побольше церкви. Учебу сократите, пусть прям учатся немного. Наук, естественно, поменьше, побольше Бога. Больницы, кстати, тоже надо сократить на треть. В нашей стране теперь не принято болеть. Врачам платите меньше, прям чтоб не посчитаешь. Короче, либо работаешь, либо умираешь. Просыпается Хабаровска, за ним страна. Это даже не цунами, посерьезней волна. Волна огромная, не закроешь воронок. Она, надеюсь, смоет всю нечистоту в толчок. Просыпается Хабаровска, за ним страна. Беспокоен даже сам сатана. Шипит от злости, бормочет словно в бреду. Их очень много, всем не хватит места в аду.